Традиционный легкоатлетический забег Белово-Бачацкий собрал более 200 участников, которые проследовали по центральной улице Советской, затем по переулку Почтовому до 3-го микрорайона, а оттуда по трассе Белово-Гуревск до поселка Бачацкого. Забег длился несколько часов, а тем временем внимание горожан переключилось на праздничный концерт, который подготовили творческие коллективы города. Ребенок спрашивал в этом году, что это за праздник, я рассказывал, что День Победы, то есть... Была война, и Россия выиграла, Советский Союз, да, тогда еще был, выиграли мы, да, победили вот это. То есть для наших бабушек, дедушек это значимый праздник. Люди разного возраста с удовольствием слушали песни военных лет. Это наша история, которую мы просто не имеем права забывать. Мой дед уходил на войну, когда еще был молодым, и битву прошел не одну. Местные артисты радовали горожан своими выступлениями на сцене Центральной площади днем, а вечером праздник переместился в парк Молодежный. Уважаемые ветераны, труженики тыла, дети войны, беловчане и гости города, искренне поздравляю всех с праздником, с Днем Победы. Отечественная война – одно из страшных событий, произошедших с нашей страной. Война коснулась каждую семью. Мой дед Кузнецов Михаил Родионович погиб в первые дни войны. Бабушка Клавдия Степановна, горожанка города Белово, была тружеником тыла. Дорогие ветераны, спасибо вам за ваше мужество, за любовь к Отечеству, за то, что вы подарили нам мирное небо над головой. Радостные улыбки на лицах пожилых, молодых, детей. Праздник поистине всенародный. Особенно радует беловчан то, что в городе появилось место, куда можно прийти с детьми и внуками. И желаю ветеранам еще долгих лет в жизни, и пока они живы, и чтобы внуки их знали историю своих дедов и прадедов. Я желаю всем-всем нашим соотечественникам добра, здоровья, всего-всего, и тем, кто отслужил. Дай Бог им всем здоровья. Отличное настроение и положительные эмоции молодежным дарили лауреаты городского фестиваля конкурса «Битва хоров», который проходил в этом году в поселке Бачацком. Праздник получился ярким и зрелищным, а завершилась программа праздничным салютом.